вообще ты будешь выходить? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Я уже попробовал. Зачем ты тоже вот? Okay, you can do it here if you like. No, that's your hour. It doesn't look good in here. Уважаемые пассажиры и гости аэропорта Шереметьево, до города Москвы вы можете добраться, воспользовавшись расположенной на привокзальной площади терминала Т. Уровень прием.
Я очень рад быть здесь. The flight from New York is a long flight, about 10 hours. Из Нью-Йорка рейс 10 часов занимает. And I didn't sleep 1 minute. Я ни минуты не спал. Sometime I'm going to try and come for the evening lecture. Я постараюсь приехать на вечернюю лекцию. Okay. But then I'll have to go quickly. Но мне нужно для этого быстро сейчас уехать, чтобы отдохнуть. Шади Прасад. Джанардан. Прасад. Where is the Prasad? Janardana. Where are you? Where is the other car? I want the Prasad. Just 1 second. It should be there. Should be there. Where is the other luggage? У меня есть много Прасад. Молодец. Can go to the temple. Это можно в храм еще отвезти. So I'll distribute the flowers in the temple. Я цветы эти в храме. Okay. Maybe we'll sit with him. Yeah. He gave us so much prasad to eat on the plane. Нам дали много прасада. This is prasad they made for me to eat on the plane, but I didn't eat anything. Can you translate? The prasad приготовили мне специально в дорогу. But we didn't eat anything. Мы ничего не ели в самолете. So it's for all of you. Okay, who wants to? I'm here looking for something. If you want me to lecture, I have to go soon. I can give lecture, and I can give lecture tomorrow morning also. Yeah. There's not something else here. No. Yeah. So if you want me to give a lecture, then you have to really have to go soon. After lecture, I can give darshan. Лекция, то мне надо быстро уехать. После лекции могу дать даршан. And tomorrow morning also I can give. И завтра утром я тоже прочитаю лекцию. На цинаму или на ботанике? Цинаму, no? They have eyeball. So they celebrated Balaram Jayanti here, no? Yeah. No, I don't know. Canada on this trip. Я был в 22 городах в Америке и в Канаде. Ты не в лагере сейчас? Where's my black bag? У кого черная сумка? Where's my black bag? Now then, where's my black bag? Движок. Движок. Where's my black bag?
Dvija has it? No, no, Adam has it. Dvija has it? Only Dvija has it. I'm here just for one day, then I'll come back. They gave so much prasad just for me. Дали много просады. Хорошо. Какой город? Нижний Новгород. Все, Дамодар, как дела? Спасибо большое. Где Барам, Индия? Все хорошо, Нижний Новгород. Хорошие новости. Ай, во. Всё есть просад? Нет. Не всех. Окей. Я очень рад вас всех видеть. I was supposed to come back 10 days ago. Я должен был еще 10 дней назад приехать. Но из-за некоторых важных дел мне пришлось в Америке дольше остаться. Everywhere devotees appreciate the service of the Russian devotees. Везде преданным очень нравится служение, которое делают русские преданные. So my plan is to, I have to go back to India for Janmashtami. Завтра я должен буду улететь уже в Индию на Джанмаштами. Но я надеюсь вернуться в Россию через 2 недели. Сегодня я приеду, прочитаю лекцию в воскресном храме. После лекции я могу дать даршу. Завтра утром я тоже прочитаю лекцию. Там часть поездит. А,
Тебе, на сама. Нет, я на лице. А, большое спасибо. До вечера. А вон у него белый Lexus. Вон он. Да. Вот слева, слева. Сейчас посмотрим. А вот там ситуация. Я, окей, окей, окей. Все, закрывайте, пусть Махарадж уже едет. Отпускайте гуру Махараджа. Надо закрывать, а то холодно уже, говорю, Махараджа. Окно закройте, а то холодно уже, говорю, Махараджа. Закрывайте. Потом вас.
No, I'm going to go to Europe. I wanted to shoot you a little bit and meet you. And that's all. Come on, please give me a hand. По милости гуру человек получает Кришну. По милости Кришны вы встречаете гуру, и затем по милости гуру вы встречаете Кришну. And they said, we may always remain servants of your servants. И они в своей молитве сказали: пусть мы всегда будем слугами Твоих слуг, о Господь. Таково желание преданного. To be a servant of the servant. Быть слугой слуги Господа. Sometimes devotees say, I'll serve Krishna directly, but nobody else. Иногда преданные говорят, я буду только Кришне служить и никому больше. Is Krishna pleased by this attitude? Доволен ли Кришна таким отношением? No. Нет. Читание сказал, дасана, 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 дасана. Servant of the servant, servant of the servant, servant, servant. Господь Читание говорил, даса, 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 ну даса. То есть я слуга, слуги, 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 слуги Господа. So the son said, not the Grahmani Guru said, we will always remain servants of your servants, especially Narada Muni. И Налакувара и Манигрива сказали, мы всегда хотим быть слугами Твоих слуг, о Господь, особенно слугами Нарады Муни. Therefore the sages advised us, we should become servants of the servants. And Thakur Bhaktivinoda says, my dear Lord, I may become even a dog, but a dog in the house of a devotee. Become an insect, but an insect in the house of a devotee. Поэтому мудрецы призывают нас стать слугами слуг Господа, и Бхактивинод Хакур в одной из своих молитв говорит, дорогой Господь, я готов, сделай меня собакой в доме своего преданного, я даже готов быть
насекомым, но только в доме твоего преданного, чтобы слушать твое святое имя. I become servants of the servant. То есть наша цель — стать слугами слуг Господа. Then they offer this very wonderful prayer, the words that we read earlier. И затем они вознесли замечательную молитву, вот этот стих, который мы прочитали в начале. They're saying henceforward. It means from now onwards, we won't repeat the mistake we made in the past. И они говорят: отныне, с этого момента мы не будем, мы хотим не повторять тех ошибок, которые мы совершили в прошлом. May our words constantly describe your glories. Пусть с этого момента наши речи всегда описывают твою славу. May our hands, legs engage in actions pleasing to you. Пусть все наши руки, ноги и другие органы чувств всегда будут заняты деятельностью, которая приносит тебе радость. So henceforward means from now onwards. Отныне означает с этого момента и навсегда. We made mistakes in the past, but now we're not going to make any more mistakes. То, что мы совершали раньше ошибки, но теперь мы хотим больше их не повторять. May our words describe your pastimes. И пусть наши речи всегда описывают твои игры. So read about pastimes in the Krishna book. Читайте описание этих игр Господа в книге о Кришне. And when you meet each other, engage in Krishna katha. So, when you meet each other, engage in Krishna katha. И когда вы встречаетесь друг с другом, обсуждайте Кришна катху. And may our words always hear your glories. И пусть наши уши всегда слушают о твоем величии. May our hands and legs engage in activities pleasing to you. Пусть наши руки и ноги всегда будут заняты служением Тебе. May our hands, minds always think of the lotus feet. Пусть наши умы всегда будут думать о Твоих лотосных стопах. May our heads offer obeisances to everything in the world. Пусть наши головы всегда склоняются перед всем в этом мире. Because all things are your different forms. Потому что все в этом мире — это твои различные проявления. And may our eyes see the form of the Vaishnavas. И пусть наши глаза всегда созерцают вайшнавов. May we always associate with Vaishnavas. Пусть мы всегда будем общаться с вайшнавами. Sadhu sangha, sadhu sangha, sarva shastra kaya. Dhava mata, sadhu sangha, sarva sadhihaya. Stay in spiritual association. В этом стихе говорится, что нужно всегда оставаться в обществе вайшнавов. Сатсанга тьяга и вайшнавачара. Minimize the association of non-devotees. Сатсанга тьяга и вайшнавачара. Нужно свести общение с не вайшнавами к минимуму. In other words, minimize the association of non-devotees. We have to associate with non-devotees to some extent. That's unavoidable. Другими словами, нужно общаться с непреданными только по делу, только столько, сколько нужно, не более того. You have to do a job, business, study. Вам нужно работать или учиться, или заниматься бизнесом. Даже если вы идете проповедовать, вам приходится общаться с непреданными. You go on book distribution. Вы выходите распространять книги. И до какой-то степени общение с непреданными неизбежно. Но при этом вы должны как можно больше общаться с преданными. И будучи в невежестве, мы совершали всевозможные грехи. Don't repeat. Но сейчас, когда вы пришли к пониманию истины, вы не должны повторять своих ошибок. This is the advice you're getting from Nalakuvara and Manigriva. Это тот совет, который дают нам Налакувара и Манигрива. So this is our, this should be our goal. Now onwards, we don't want to repeat what we've done in the past. И у нас должна быть такая цель: с этого момента мы не должны повторять своих прошлых ошибок. Raghunathas Goswami says, just like when you evacuate, you don't meditate on what you evacuate. You flush it away. Raghunathas Goswami говорил, что если вы
опорожняете кишечник, вы не рассматриваете там то, что, от чего вы избавились, вы не разглядываете это и не медитируете на это, просто смываете это как можно быстрее. И подобным образом, придя к духовной жизни, не медитируйте на свою прошлую греховную деятельность. Henceforward, engage the mind and senses positively. И отныне всегда занимайте свои умы и чувства служением Господу позитивным образом. So this is the best offering to the Lord. Это самое лучшее подношение Господу. The hard preparation for Janmashtami is to make ourselves into good devotees. Наша подготовка к Джанмаштами состоит в том, чтобы каждый из нас стал хорошим преданным. И все это возможно с помощью метода Шраванам Киртанам. Мы должны прилагать усилия, чтобы улучшить свое повторение святого имени, сделать его более чистым. Becoming more attentive in chanting. Чтобы стать более внимательными при повторении святого имени. И с решимостью заниматься преданным служением. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. It's a little late. Уже немного поздно. Мараш говорит, что распространение течение занимается. Магу Баларама Харибу. Максик! И толка никакого. И толка. Он был маленький, смотри. Держи. Шизы, доктор. Это мои дети. Раньше он был Ташкент. Да, группа был маленький. Ташкент, но? В Ташкенте же? Нет, группа, московская. Да, группа. Стивиданта и Кришна Кумара были. Да, спева. Да. Да. Подойти в комнату, там даст. Подносит
Знал, я им позвонил, сказал, что это вопрос. Не написал, сказал. Здравствуйте. Да поверьте, страшки! Ну, бабушки! Ура, мне бананы!